Привет, друзья! Снова с вами Человек Леса Z. Сегодня я в очередном своем походе. Приехал сюда в лес где-то час назад на пригородном дизеле. Ходил, думал идти на старое место, потом передумал, думаю, найду что-нибудь новое. Но вот так как у меня стульчика нет, приходится искать поваленное дерево. Вот сзади меня, если видите, я его нашел. Вот. Там вот недалеко делянка. Мимо проходил, работают лесники, вырубают лес, который был поврежден, подточен, вернее, короедом. Ну там небольшая делянка, сказали, через часа два закончат уже ребята. Вот. Просто мимо проходил, шел уже не по лесу напрямую, а по дороге лесной. Вот тут рядом она идет. Значит, только что позвонил мне мой друг Олег Адвенчер. Вот, постоянно мы с ним созваниваемся. Вы его знаете по моим видео. Я к нему в гости приезжал, в Гомель, он ко мне приезжал. Поэтому мы с ним хорошо очень дружим. И постоянно, практически каждый день с ним созваниваемся. Ну что, друзья, сейчас я буду разбивать лагерь, буду ставить палатку, буду разжигать костер и готовить что-нибудь на ужин. Ну что, друзья, палатку мы поставили. Костер будет вот здесь рядом, чтобы можно было, так сказать, на бревне сидеть и подкидывать дровишки сидя. Сейчас сюда теплые вещи сложу в палатку и начну заниматься костром. Вот, потому что время-то уже, наверное, сейчас посмотрим. Так, 2:30. Через 3 часа будет уже темно. Поэтому надо к этому времени все успеть. И костер, и сложиться, и разложиться, и поужинать. Так, передать приветы и просто поговорить со своими подписчиками. Ну что, начнем заниматься дальше. Я наносил немножко дров. Сегодня на ужин я хочу сделать вот эти 2 картошечки. Я их запеку в фольге. Но только не чисто саму картошку целиком. Я сделаю надрезы тоненькие и между ними положу кусочки сала. Потом заверну это все. У меня есть тут немножко фольги. Заверну фольгу и положу в угли. Я думаю, через полчаса отлично закуска будет готова. Ну что, друзья, давайте приступим. Так, досочку я с собой не брал сегодня. Я думаю, что справлюсь и без нее. Так. Вот такой ножик у меня еще есть. Тоже мне подарил мой товарищ Серега. У меня 3 ножа, которые я с собой беру. Вообще беру с собой в походы. Вот этот нож и вот этот нож. Это тоже подарки. И есть еще у меня в наборе выживальщика, так сказать. Есть еще раскладной швейцарский нож. Но я им практически не пользуюсь. Это вот здесь он у меня лежит, как говорится, на все случаи жизни. Так. Нам картошку, главное, надо порезать. Не до конца прорезать надо.
а оставлять где-то полсантиметра или сантиметра хотя бы, чтобы она раскрылась как розочка, как гармошка, как меха у гармошки. Ну что, давайте попробуем. Вроде получается. Такая картошка сочная, хоть ты. Так, ну вот, друзья, что у нас получилось. Вот видите, она вот такая вот раскрытая немножко. Но мне кажется, надо было поглубже подрезать. Сейчас попробуем. Вот. Ножик острый, поэтому режется просто замечательно. Вот. Спасибо Сереге. Так, хорошо заточил. Так, ну вот, это я увидел на одном из каналов, на который подписан. На канале Анатолия Матвиенко, как он делал наподобие, вернее, делал то же самое, только сюда ложил кусочки грудинки. Ну, мы положим кусочки сала. Я думаю, друзья, хуже от этого не будет. Значит, сальце я уже дома предварительно нарезал. Вот еще у меня 3 кусочка колбаски. Это мне на завтрашний день, на завтрак. А вот сальце вот такое. Так, вот у меня полотенчика. Сейчас мы его попробуем сюда вставить. Так, вот такое у меня тоненькое сальце нарезано. Давайте начнем, наверное, с самого, как говорится. Так, так. Ну, худо-бедно получается. Так. По крайней мере, хуже не будет. Так. Сюда сальце. Сюда можно кусочек какой-нибудь поменьше. Или потоньше. Хотя, можно и побольше. Так. Дальше поехали. Вот какой. Так. Сюда вот этот кусочек ставим. Так. Сюда вот такой вот с прослоечкой. Так, так. Так, сюда. Да. Нелегко с первого раза-то. Но я думаю, что это блюдо у меня будет в следующий раз как в порядке вещей. Ну что, вот, ребят, получается, да? Вот так вот. Ну, еще вот надо один кусочек маленький засунуть. Так, вот сюда вот. Так, ага. Еще попробуй. Картошка этого года. Такая, молодец, картошечка прямо сочная. Так, вытрем немного руки. Ну вот, друзья, что у нас получилось. Так, теперь, я думаю, надо обязательно это дело посолить. Но так как у меня есть и приправа, вот, в виде такой вот универсальной штуки, маги, кажется, то мы немножко, просто немножко, сало, не сказать, что соленое очень, оно может такая постненькая даже немножко, вот, то я думаю, что чуть-чуть, так, значит, первое у нас, вот, что у нас получилось, друзья, сейчас я ее в сторонку отложу, сделаю вторую, и потом уже будем, так, можно даже прорезать так, чтобы она просто держалась на шкурке. Картошку мы, естественно, не чистим. Я ее очень хорошо помыл дома. Вот. Ну, посмотрим, друзья, что из этого получится. Я думаю, что, да и вы, наверное, со мной согласитесь, что это действительно будет очень вкусно. Так, что-то я прям мельчу сильно. Сюда сало пойдет побольше, чем в ту картошечку. Так. И вот так. Видео, где это увидел Анатолий Матвиенко, так он взял 2 специальных палочки, между ними проволоку скрутил, картошку между ними ложит палочками и просто режет так. Нож упирается в палки и уже не дает прорезать до конца. Но я не стал это делать, видите, нож острый. Хочу все успеть заснять до темноты. Потому что утром хочется полежать, а не вставать и снимать. Поэтому я думаю, все успею. Значит, ну что, друзья, давайте дальше. Теперь это сальце, опять же, таким макаром, как в предыдущую картошку засунем. Так. Тут сало, в принципе, я старался тонко резать. Я его немножко сначала подморозил, чтобы оно резалось тоненько. Ну вот,
это дает о себе знать, что тонко порезал. Я представляю, что это будет. Так, то есть блюдо очень простое. И я уверен, что будет очень-очень-очень вкусно. Такая, можно сказать, лесная кухня. Так. Так. Теперь еще один кусочек. Вот, друзья, что получается. И еще один маленький кусочек. Даже не еще один, а еще. Вот. То есть это у нас картошечка. Сама меньше размером, но посмотрите, друзья, как все красиво и отлично вышло. То есть запекаться она будет намного быстрее, чем целая картошка, потому что она вся вот как меха. Вот. Это будет просто красотень. Так, вытираем руки. Так, ветерочек что-то поднимается. Ну ладно, пока солнышко светит. Опять же, берем немножко универсальной приправы от магии. Фу, друзья, уже жду не дождусь. Так, вот у нас что получилось. Так, сейчас я немножко отвлекусь, кое-что нужно сделать. Потом мы вернемся к нашему, вернее, блюду. Так, это у меня, как говорится, колбаска. У нас завтра будет. Еще в планах у меня сварить гороховый суп, чтобы что-то горячее. Я понимаю, что есть чай, есть кофе, но хочется похлебать что-то горячего. Этот суп уже ношу с собой 3 недели. Все показываю, говорю, рассказываю о том, как он вкусный, со вкусом копчености, а сделать никак не могу. Так вот, наверное, it's time. Время пришло. Ну что, друзья, так, вот что у нас получилось. Вот, посмотрите. Вот такая штука у нас получилась. Очень даже ничего. Значит, мы их сейчас оторвем. Так, это пока уберем. Оторвем по кусочку фольги. У меня есть с собой фольга сложенная. Думал, что когда-нибудь она мне пригодится. И точно, друзья, даже очень она мне пригодилась. Я не знаю, сколько слоев, во сколько слоев заворачивают эту картошку. По крайней мере, я не помню с видео Анатолия Матвиенко. Во сколько? В 2 слоя вроде бы. Ну, у меня тут достаточно. Поэтому мы сейчас просто оторвем. Ну, вот такой, наверное, кусочек. Так. Фольги. Так. Получается у нас. Мы его сейчас завернем в 2 слоя. Вот. И нашу картошечку с сальцем. Так, ну вот, друзья, что мы делаем? Мы его заворачиваем вот так. Вот. Вот так вот. Ну и вот так, соответственно. То есть вот. Так, кусочек отпал. Вот, друзья, что у нас получилось. Вот такие вот новогодние вот игрушки с сюрпризом. Вернее, фольга с сюрпризом, с украинским салом и с белорусской картошкой. Вот. Вот что у нас получилось. Так, то же самое делаем и со второй. Так, я думаю, это будет многовато, вся фольга. Оставим мы. Так, где-то вот так, да? Сейчас мы ее так и оторвем. Так. Хотел сегодня с собой взять кого-то из своих друзей, но вчера договорился с одним, что позвоню сегодня ему в 10 часов дня, вернее утра. Звоню ему, раз 20, трубку не берет. Мишаня, мой друг, сегодня на второй работе работает, поэтому никак не может. Поэтому я один пошел. В этом тоже есть своя прелесть в одиночных походах. Вот, друзья, смотрите. Вот вторая наша картошечка. Мы ее также заворачиваем. Заворачиваем, как вам удобнее завернуть. Хотите наискосок, хотите прямо, не имеет значения. Главное, чтобы она запеклась
И вот у нас получилась вторая. Ну что, друзья, вот у нас две елочных игрушки в виде шишек. Сейчас я вам покажу получше. Так, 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 так. Ну вот, еще раз вам повторяю, кто не видел, посмотрите в предыдущих видео мой набор для выживальщика. Я сюда еще добавил, значит, вот таблетки вместо сахара. Их можно, это подсластитель в таблетках, их можно принимать. Кто говорит, что вредно. Ну, я вам скажу так, что не надо просто ими злоупотреблять. А так, я думаю, что это абсолютно безвредно, если там раз в неделю ты съешь 3-4 таблетки. И добавил сюда еще вот суп-пюре куриный. Вот, именно суп-пюре. Потому что супы в пакетах, они слишком, вот именно в такой формации, они слишком жидковаты. А хочется что-то погуще. Ну, суп-пюре этот куриный с сухариком я уже пробовал. Мне понравилось. Ну, производитель, это Галина Бланка, пишет, что натуральными травами и специями, без усилителя вкуса, без глюкомата натрия. Это радует. Вот. А так, тут у меня, я думаю, нет нужды повторно вам показывать, что у меня здесь есть. Если кто-то не видел, посмотрите мои предыдущие видео. Там я полностью рассказываю, что у меня здесь. Кстати, хотел сделать обзор аптечки, но сегодня я не взял с собой аптечку целиком. Я взял просто некоторые лекарства, которые мне, возможно, могут понадобиться. Это, значит, в основном это лекарства обезболивающие. Так, я думаю, тоже не стоит об этом говорить. Но перейдем к нашим шишкам. Вот, друзья, вот у нас получилось две вот такие картошечки. Вот, цвета такого металлик. Картошка цвета металлик. Вот, две штуки. Так, тарелка. Не мешайся. Вот у нас получилось. Я думаю, что минут 20 в хороших углях это будет достаточно, чтобы они приготовились. Ну что, друзья, разжигаю костер, разговариваем, передаем приветы, наслаждаемся природой, а потом будем приготавливать эту штуку. Кстати, все-таки я решил и заодно сейчас костер, а суп этот самый гороховый я приготовлю все-таки в котелке. В котелке, это само собой, в смысле на газовой горелке. Все, друзья, начинаем заниматься костром, вернее розжигом костра. Для этого у меня есть средство для розжига костра, остатки полью и газовая горелочка сейчас сделаю. Потому что спички я с собой не брал, так как и сигареты тоже не брал. Пытаюсь сегодня без сигарет. Дело идет к тому, что надо поменьше курить. Может быть, полностью и брошу. Так, поехали. Вот, друзья, тут мой костерчик. Я хочу вам повторить, что мне костер большой не надо. Вот средство для розжига. Тайна называется. Почему? Еще бы написали «Мечта дачника». Так. Значит, польем. Это такая гелеобразная жидкость, похожая на средство для мытья посуды. Пахнет, сейчас, пахнет ацетоном. Видно, в ацетоне растворили какую-то пластмассу, что-нибудь в этом роде. И получилась такая гелеобразная жидкость. Так, ну что. Ну, видите, она не сразу так зажигается. Это не бензин, не керосин. Ну, сам факт, что горит. Так, ну что, костер мы разожгли. Отлично, вот эта вот горелочка очень выручает иногда. Продолжаю свое видео. Так, костерчик у нас разгорелся. Еще раз скажу, что нам большой костер сегодня не нужен. Только для того, чтобы запечь наши эти елочные игрушки, так называемые. Так, палатка на месте. Значит, я уже поставил. Вот газовая плитка, как вы видите, горит. Гороховый супчик. Все у меня. Вот видите, огонек есть, все. Так, дымок сюда идет.
Ну ничего, это нормально. Прокопчусь. Заду в поезд сяду, и меня точно буду все знать, что я был в лесу, от меня дымом пахнет. Так, ну что, друзья, теперь я, пока у меня все это разогревается, все горит, хочу вот тут в округе походить, пособирать грибы. Ну и вам немножко о грибах рассказать, какие тут сейчас грибы есть. Уже у нас конец октября, с каждым днем все прохладнее и прохладнее. Ночью уже нередки заморозки, даже у нас на юге Беларуси. Поэтому грибы это последние деньки доживают, можно сказать. Но все равно люди ходят, собирают грибы, которые сейчас растут вот по сезону. Ну что, друзья, пойду схожу, пройдусь. Так. Хорошо, сейчас еще дров подкину, чтобы побольше горело, и пойду. Вот туда вот пойду схожу. Ну, пар идет изо рта, прям как морозное утро такое. Хотя сегодня только вечер. Сейчас, вернее, только вечер. Добро. Пойду. Пока наш костер догорает, мы поищем какие-нибудь грибочки недалеко отходя от лагеря. Так. Ну, как видите, грибов очень много. Различных грибов, и съедобных, и несъедобных, в том числе и ядовитых. Но мы будем брать только те, которые я точно знаю. А остальные ни в коем случае не будем забивать ногой. Вот, поэтому, так, пойдем немножко в другую сторону отойдем. Так, что у нас тут еще растет? Так, ну вот это, друзья, это горькуша, но она старовата. Сейчас, если молодая будет, или в таком хорошем виде, так сказать, в товарном, я вам ее покажу. Я уже показывал вам их. Ну, кстати, вот она тоже, но уже большая. Вот. Вот, друзья, смотрите. Я их тоже беру. Эти грибы солятся. Их надо вымачивать. Ну, видите, он крошится весь. Вот такой вот гриб. Это гриб горькуша. Их очень много. Но уже рост их прекратился. То есть маленьких нету. Есть только вот такие большие лопухи. Они крошатся очень сильно, поэтому если их собирать, то нужно собирать их в ведро. В пакете, пока вы их довезете, они все у вас превратятся в грибной фарш. Так, ну что, пошли дальше. Что мы тут еще поищем? Так. Посмотрел недавно, а точнее вчера, несколько видео на канале Грибоведы РФ. Хочу выразить им большую благодарность. Узнал кое-что о грибах, о которых знал, что они съедобные, но не знал толком, как они называются. То есть название у них местное. А вот как правильно их называть, вот узнал, глядя видео на канале Грибоведы РФ. Так что большое вам спасибо. Продолжайте в том же духе. Учите людей культуре собирания и употребления грибов. Я думаю, это нужно. Ну вот, вижу свинушки. Это тоже такой гриб интересный, противоречивый. В одних источниках пишется, что этот гриб ядовитый, то есть в нем содержится яд, который не разлагается при термической обработке. В других источниках пишут, что он съедобный, как это было несколько десятков лет назад, когда его брали все. И я не помню, чтобы кто-то из наших знакомых им отравился. Возможно, этот яд, который постепенно накапливается, а возможно, это просто выдумки наших ученых. Кстати, выдумки наших ученых намного чаще бывают, чем люди травятся грибами. Вот. Так, это что? Ну да, вот свинушечка, вот она. Мы ее брать не будем. Конечно, сегодня вечером в планы не входило собирание грибов. Завтра я, когда поеду домой, за час, за два, я успею собрать на сковородочку. Так, ну вот, друзья, смотрите. Вот это вот польский гриб. Вот. И смотрите, он хороший. Ну что, мы его возьмем? Возьмем. То есть можно набрать грибочков. Так, сейчас я пакетик его кину.
неудобно снимать одной рукой и собрать грибы. Ну, ничего, как-нибудь выкручусь. Так. Ну, тут вот люди ходят, собирают рядовки серые и рядовки вот эти зеленые, можно сказать, даже зелено-желтые. Ну, в принципе, я за ними особо не гонюсь. Вот. Хочу вам еще показать два вида гриба. Один здесь местные называют лосики. Второй вид грибов тут называют толстухи. Хотя есть и другой гриб, который тоже называется толстухи. Но вот я посмотрел. Я эти грибы беру, кстати, которые сейчас назвал. Они вполне очень качественные и вкусные грибы. И сейчас я вам, друзья, расскажу, как на самом деле эти грибы называются. Значит, лосик, или лось, как тут называют, это гриб ежовик пестрый. Вот, это очень хороший, вкусный гриб. Если я его увижу сегодня или завтра, я вам обязательно его покажу. И второй гриб, который я называл толстушка, это подгруздок чернеющий. Тоже очень хороший гриб. Вот смотрел в интернете, в ютубе. Люди его в больших количествах собирают, солят. И отличные отзывы об этом грибе. Поэтому теперь я буду знать настоящее название. Вот видите, друзья, вот тоже вот горькуша. Вот, ну это вот хорошенькая такая горькушка. Ее еще можно брать. То есть она еще, края не потемнели, видно, что она еще молоденькая. Так, где-то вдалеке поезд идет. Так, ну, вон по прямой, как автобан. Вон моя палаточка. Все здесь. Так, ну что, друзья, вот нету сейчас тут этих толстушек, или как теперь правильно я буду их называть, подгруздок чернеющий. Вот, ну, гриб он такой, знаете, он сам по себе такой мощный, мясистый, твердый. И вы знаете, как правильно некоторые мои коллеги, любители грибов в ютубе сказали, они очень редко бывают чистыми. Обычно они всегда червивые. Наберешь 100 штук, из них 90 смело можно будет выкидывать из-за того, что в них черви. И вы знаете, друзья, что не то, что одна дырочка, две, а просто насквозь весь червивый, но в то же время держит форму крепкую. Такой вот гриб крепкий. Ну, я в любом случае их сегодня видел, когда шел сюда на это место, поэтому, возможно, сейчас поужинаю, еще схожу чуть подальше. Посмотрю подальше. Ну, а во время ужина сейчас, друзья, передам вам приветы своим новым подписчикам и, видимо, замечательным людям, с кем я познакомился буквально вчера, позавчера и позапозавчера, на которых я подписался, которые подписались на меня. Вот. Как с Беларуси, так и с России люди, с Украины есть. Поэтому сейчас передам приветы. Ну что, пора покушать что-нибудь. Супчика. Так, налил я себе супчика. Он еще очень горячий. Ну, пускай немножко остынет. Вот. Сейчас поем супчика. А на второе у меня сегодня будет то, что я вам уже говорил. Вот это вот запеченная картошка с салом. Все, жду не дождусь, друзья, посмотреть, как получится. Ну и это, само собой, отведать. Это такой лесной деликатес. Сейчас еще попробую супец. Что-то он долго у меня остывает. Горячий не хочу обжигаться. Тарелка тонкая. Теплоотдача тоже большая, но долго он остывает. Вкусно получилось, друзья. Вот эти брикеты, которые еще продавались в советское время, они сейчас тоже продаются. Ну, конечно, вкус сейчас совершенно другой. Лучше 100%. Сами понимаете, появились вкусовые добавки. То все, 3, 9, 10. Ну, да ладно. Пока он остывает, время терять не буду даром. Хочу передать приветы. Я записал, потому что хочется обхватить всех, с кем я в последние дни познакомился, списался. Кто посмотрел мои видео первый раз, чьи я первый раз видео смотрел. Поэтому сейчас по-быстрому в течение пару минут передам привет. Я обещал.
Значит так, давайте, ребят, начнем. Значит, хочу передать привет каналу Бушкрафт Беларусь, город Минск. Привет, ребята. Отлично у вас видео, молодцы, ходите все вместе, дружите. Вам большой привет от меня. Так что не надо вам ехать на север за грибами, приезжайте к нам в Полесье. У нас тут грибов тоже хватает. Вот, так что, друзья, вам большой привет. Дальше хочу передать каналу Сибирский бродяга. Женя, привет, Женя. Вот, сегодня утром мы с тобой списывались, вчера тоже. Знаю твою проблему, ты рассказал. Значит, завтра приду, вернее, когда ты будешь смотреть это видео, мы уже с тобой поговорим. Я тебе расскажу, как я лечился от этой беды. Так что ты еще молодой, поэтому у тебя организм справится, так что ты не переживай. Врача не есть для того врачи, чтобы говорить, что ты болеешь. А надо взять себя в руки, надо верить, что ты будешь здоровым. Ну, тем более в это время, в наше время, можно хорошо эту болезнь вылечить без последствий. Я-то вылечился, хотя мне 45. Никаких проблем не будет. Значит, ты не переживай. Молодец, что ходишь в походы, что таскаешь за собой дочку. Дочке видно, по выражению лица дочки, видно, что это очень нравится. Так что, Евгений, мой тебе привет. Ты сибиряк, здоровье у тебя вагон. Так что давай, лечись, выздоравливай и радуй меня и всех своих подписчиков отличными походами в самое сердце Сибири. Так, поехали дальше, друзья. Также хочу передать каналу под названием Листок. Ребята тоже из Сибири. Друзья, привет. Молодцы, хорошее видео, с удовольствием смотрю. Вам большой привет из Беларуси. Еще раз напомню, передал только что привет каналу Листок. Так, дальше. Игорь Беловинцев. Игореша, привет, мой друг. Посмотрел я все твои 3 сказки. Ну ты даешь, ты прям как это, братья Гримм отдыхают. Ну-ка, что-нибудь еще замутишь такое? Только ты так мути, чтобы люди... То есть начал и до конца просто, а то ты уже в конце уже понял, что уже люди поняли, что это сказка. В общем, надо что-то тебе такое придумать интересное. Какой-то режиссерский сценарий такой, еще какую-нибудь сказку замути. В общем, те, кто пишут там негатив, тех того не слушай. Люди просто не понимают, а может сами на себя злятся, поэтому свою злобу выплескивают и на окружающих. В общем, все, Игорек, тебе большой привет, как обещал. Вот, отличный у тебя канал. С удовольствием смотрю твои видео, душевные. Тебе большой привет из Беларуси. Так, дальше поехали. Хочу передать большой привет в город автомобилестроителей, в город Тольятти. Канал называется «Жить по мечте». Отличное название канала. Ну, отличный контент, посмотрел. Привет, Тольятти. Огромный привет из Беларуси. Тоже продолжаю в том же духе. Желаю тебе всех... В общем, желаю тебе удачи в съемках твоих новых видео. Еще раз привет. Так, дальше. Телеканал «Мужской отдых». Леша, привет, дружище. Ох, дым тут пошел. Невозможно дышать. Вот. Кстати, друзья, все, кто на меня подписан, все, кто меня смотрит, рекомендую вот этот канал «Мужской отдых». Канал только-только начинает вставать на ноги. Так что заходите на этот канал, смотрите. Значит, интересное видео, интересный контент у человека. Кстати, парня зовут Алексей. Леша, тебе еще раз большой привет, молодец. Значит, у него там тоже отдых на природе. Он обзоры делает туристического снаряжения, и рюкзак, и аптечка. В общем, видео немного, но, друзья, если вы будете смотреть этот канал, то я думаю, видео будет появляться все больше и больше. Алексей, тебе еще раз привет. Как и всем, передавал из Беларуси. Все, давай, держись. Молодцом будь. Так, дальше. Александр Попович. Тебе тоже большой привет от меня. Вот. Я не знаю, как тебя зовут, Александр, или это псевдоним твой, но буду тебя Александром называть, потому что Александр Попович. Вот. Тебе тоже большой привет. Хорошее у тебя тоже видео. Мне нравится. Не нравился, не подписался бы. Все. Жду от вас, ребят, всех, кого перечислил. Жду новых видео. Так что буду по возможности стараться смотреть все ваши видео. Ко всем видео буду писать комментарии. Это однозначно. Ну, естественно, ставить лайки. Итак, друзья, костер у меня потух. Одну картошку сейчас разворачивать буду. Вторая тут еще лежит побольше, которая. Такая тут красота.
птички поют. Очень красиво в лесу сейчас. Вообще супер. Так, я себе сделал кофеек. Еще, правда, не пил ее. И вот, друзья, я развернул, что у нас получилось. Так, то, что нужно, вот картошка, она, я ее не стал доводить, ух ты, мягенькая, мягенькая, да, мягенькая. Не стал ее доводить до того, как она поджарится. Я больше люблю вот такую. Вот. Сейчас даже попробуем кусочек. Значит, вот, видите, картошка вся испеклась, мягкая, с сальцем. Так, судя по тому, как, вот, сейчас я кусочек возьму. Горячая, зараза. Еще объектив. Угу. Запотел. Так, вот я возьму кусочек. Сейчас попробую съесть их. И... Угу. Классно, друзья. Отлично получилось. Если еще немножко поддержать ее, еще на минут 15, то оно просто будет, начнут подгорать края. Будет такой еще даже вкуснее, чем сейчас. Но мне вот это больше нравится, честно говоря. Поэтому я с удовольствием подожду, пока она немножко остынет. Потому что очень горячо. Очень. И с удовольствием вот эту штуку поем. Да, действительно вкусно и просто. Так что, Анатолий Матвиенко, вам большой привет и спасибо. Отличное блюдо. Кофеек просто супер. Так, ну вот, друзья, я поужинал и пообедал сразу же. Так, моя палатка. Я, значит, немножко у меня скорректировались планы. Завтра поеду не в 11 часов домой, а поеду на 6:30. То есть еще будет темно. Вот. Придется по лесу прибираться в темноте. Дело в том, что завтра позвонила мне мама. Тут связь кое-как пробивает. Одна антенка есть. Сказала, что позвонила ей медсестра с поликлиники. И завтра ей надо будет подъехать к зубному врачу. То есть, ну, по очереди вроде там коронки поменять. Я ходил как-то недели 2 назад, договаривался. И вот позвонила. Поэтому завтра маму на машину и поедем. Потому что она почти не ходит. А коронку поставить надо по-любому. Сами понимаете, друзья. Поэтому сейчас вот хочу пройтись. Пособираю еще немножко грибов, пока видно. Вот, друзья. Ну и, наверное, сейчас уже 6 часов, 5:30. Через часок лягу поспать, чтобы выспаться нормально. Поставлю будильник на телефоне. На сколько поставить-то? Если в 6:30, час где-то на 5 часов утра поставлю.
Доброе утро, друзья. Наступило долгожданное утро. Вот, смотрите. Где-то 0, -1, -2. Я вот собрал рюкзак, как видите. Вот. В лесу темень полнейшая. Так, ну что, буду выдвигаться на станции, до станции. Вот. Умылся водой холодной. Ух. Вот. Ну, правда, из палатки не выходя, там кое-как поставил плитку. И, в общем, согрел чай. У меня водичка была еще с собой. Вот. Не кипяченая, правда, до кипения не довел ее. Но все равно попил теплый кофе. Ну и чуть-чуть разогрел супчик вчерашний. С удовольствием поел его. Ну что, друзья, все.